Здравствуйте. Да, есть такая Audi A8, 3 литра TFSI двигатель, короче, такая есть у нас проблемка. То бишь мы меняем вот этот маслоотделитель, покажи маслоотделитель, чтобы машина меньше жрала масла. Она находится тут между в разрезе головами под компрессором. Ну, на старых поколениях двигателей вот эти масляные каналы устанавливали клапана, для того, чтобы масло не возвращалось сверху мотора вниз. На новых почему-то поставили заглушки, убрали клапана. Получается, когда машина стоит ночь, масло возвращается все вниз, а тут стоит натяжитель цепи, и при заводке слышен грохот цепи. Вот мы и хотели поставить, но почему-то тут заглушки, нет резьб. Конечно, мы ничего резать тут не будем, ничего делать не будем. Может, кто-то сталкивался и знает, как нам в дальнейшем их устанавливать. Ну, на данном этапе мы просто ставим как есть. Не хотим мы резать резьбы, потому что это блок. Если кто-то знает, пишите. До свидания.